Вот он офис. Да, Саня? Улыбнись. Да, приехали. Посмотри. Приехали. Вот панорамный вид, последний этаж. То есть... Хорошо. Нормально. Отлично, я бы сказал. Да, Это второй ярус, вот, да. Здесь будут проходить мероприятия. Здесь мы будем просто сидеть, отдыхать, освежаться ресурсом. Все, мы поехали работать. Всем пока. Сегодня день был как скучный вторник. Вроде и делали что-то, но никакой, не, все, никакого результата нет вообще. Вроде сегодня весь день реально общались, ознакомились с новыми людьми, смеялись очень много, шутили, делились информацией, принимали информацию. Было очень много всего интересного за день. В общем, я развлекаюсь сегодня вообще весь день. Ладно, нечего сказать вообще. Все идет как идет, как бы купоники сегодня не запустились, запустятся завтра. Все, в принципе составили сегодня базу, по которой завтра будем прозванивать, прозванивать будем по магазинам дисконтных скидок, по магазинам мультибрендам, где торгуют мультибрендами, по магазинам комиссионных вип бутиков попробуем. Также составили места, в которые мы пойдем завтра сами будем обходить торговые точки, куда будем предлагать свой товар вынести, вынести, поместить. В общем, все. Саша поделится с вами какой-то еще информацией, которую я не смог. Всем привет. Ну, что у нас по В принципе, ничего. То есть мы вроде работали, но получилось так, что отдыхали по факту. Вот. Ну, но... Это в принципе, это нормальный, в принципе, этап. То есть, мы не расстраиваемся, потому что последние три дня мы саккумулировали все наши ресурсы и вложили их в направление рубашкам. То есть, мы за два дня запустили, говоря, всю всю систему. Завтра надеемся, она должна точно стартануть. В общем, все идет, как идет. То есть, как Вадим, Много общались, много смеялись за день в принципе, получилось отдохнуть, получилось накопить какие-то новые знания, некоторые моменты. Сегодня опять э, нам повезло, случайно человек зашел, который нас консультировал тоже по одежде, он костюмами занимается. Еще бы сказал много всяких новых идей, которые завтра мы будем реализовывать. Ну, в принципе, все, то есть все, все в порядке, все идет, то есть мы двигаемся. Всем пока. Пока.